Айнарс Багацкий, главный тренер БК «Будивельник». Ну, как уже Артур сказал, мы честно, мы довольны, что мы закончили серию в четырех играх, хоть и это не было легко, как я уже говорил, перед этой серией, и сезон это только подтверждает мои слова, что Львов я не могу сказать, что по комплектации, как по отбору подбору игроков они были лучше намного других команд, которых они выиграли, которых они определили в Украинской лиге. Но они играли такой свой баскетбол, который отличался, ну, по-моему, дисциплиной на поле. И уже сегодня перед игрой, перед предыдущими играми, неважно, я говорю, кто у них играет или не играет, у них отсутствует кто-то из игроков, другие игроки, тренера умеют компенсировать эту потерю, Умеют компенсировать эту потерю каких-то лидеров. Да? И сегодня очередной раз это подтвердило, что он играл э, их не центровой, но другие игроки своим желанием, азартом, э, какими-то нестандартными действиями компенсировали это. Так что спасибо за серию, спасибо за, за хороший баскетбол в Львове и удачи вам за борьбе за третье место. Не знаете, и надо спросить такой вопрос игрокам, когда начинается игра, я много что не вижу, не то что как группа поддержки танцует, не как фаны кричат, конечно, намного приятнее играть в полной зале при такой, в прямом смысле, при такой э, спортивной атмосфере, такой дикость, шум, агрессивность, да, э, конечно, хотелось бы, ну, вам, может быть, надо было предложить эту игру провести в Киеве, тогда было бы больше наших зрителей. Isso é